И всем снова привет! С вами я, Компот 2.0. И как обещал я в прошлой серии, сегодня мы будем обустраивать дом. Чтобы обустраивать домик, нужно пойти и устроить немножко камня для печки, немножко деревца для сундучков, для холодильника. Раз. Топорик. А чё? Ну что ж, поехали выживать. Чуть-чуть попозже, когда я обустрою домик, поедем, попробуем устроиться на работу. Вот, кстати, камень для печки. Угу. Не спешите, нам нужно 8 штук. Так. Печка готова. Теперь сундуки. Дерево. Раз, два, три, 4, 5, 6. Я здесь буду вышивать по полной программе. Закрываем двери. Ну что ж, начинаем делать. Два сундука, печка. Я придумал кое-что, что будет очень ржачно выглядеть. Я возьму два сундука. И сейчас сделаем мы железные двери. Больше соли. Это уже железо так удобно. И там раз, сделать только рычаг. А для рычага нужны палочки. Очень много делится для палочек. Что есть? Камушек надо еще один. Дождик на улице идет, а мы приезжаем на выживание. Вот оно тут все.
Зачем мне надо раньше побольше? Желание все скоро здесь появится. Подозвал. Хранится все квесты, которые сделал. Дворчика, оп-оп. Дворчика, оп и оп. Раз. Два. Они как-то неправильно стоят. Так. Ага. Отвечаю. Удельчики. Давай два. Сюда теперь ставим. И два летит. Теперь здесь будут стоять. Вот так. Прикольно выглядит. Здесь сейчас сделаю столик поносить. На заборе палочка, да. Для этого здесь. Здесь ступень. Заборчик. И пика. Давай заборчик. Возьмем цвета. Вот такая плюшечка. На нем вот так. И вот такая плюшечка. Раз, два, и вот такая плюшечка. Вот, это столик. А я пойду пока на веранде отдохну. На место, где можно будет отдохнуть. Раз. Три. Будет посидеть. А четвертый вот тут может посидеть. Так. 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 Всю ночь. Мы с вами немножко поспим. Ну что же, теперь пойдем устраиваться на работу к мэру. Ну что ж, вот домик мэра. Надеюсь, мэр дома. Тук-тук-тук, мэр. Мэра нет, пойдемте поищем мэра. Он где-то здесь, наверное, бегает. Ходит, проверяет, смотрит что-нибудь. Мой домик, который я продаю. Ну ладно, я включусь, как только устроюсь на работу к мэру. Ну что же, ребята, я с мэром договорился. Он мне сказал, могу работать. Мои огороды все, вот этот и вот эти там два.
Ладно, я пошел за мотыжечкой, за моими инструментами. Итак, сейчас берем мою мотыжечку и начинаем работать. Пойдем работать. Вот у меня есть мотыжечка, взяли мотыжечку, пошли работать сегодня. Сказал, можно начать. Платит он 5 изумрудов за месяц. Тем более только мне, потому что я единственный фермер. Строитель он платит по 10. Ну я не строитель, я не умею даже строить дома. Топорники. Так, все, вот все спахаем. Сейчас все, вот, что тут есть, соберем. Сделаю такую разновидность. Ну, смотрите, вот. 15 минут тут только пшеница будет расти. Так. Здесь только морковка. Оп-оп. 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 Вот. Первый огород сделали. Пойдемте на второй. Вот второй мой огородик. Вот так вот сейчас мы спахаем. Он сказал, можно по желанию оставшиеся там огородики скопать. Если я буду копать по желанию, он мне тоже заплатит. Так, морковку сажаем. Так, морковку. Все, морковку тут засадили, а тут пшеничку хотя бы нужно расти. Так. Как эти жители жили? Только пшеница да морковка. Хлебушек ели только. Да морковку грызли. Засаживаем. Ага, вот это скопали. Дальше у меня идет вот это. Там последние огородики будут. Большой самый. Здесь у нас только морковка растет. Интересно, в этой деревне есть вообще морковка? Я монтироваться не буду. У меня самая простая форма. Я простой фермер. То, может, я открою свой прилавочек. Вот, смотрите. Здесь только морковка. У меня вот так морковка есть. Раз, два, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. 19 сюда. Раз, два. 10, 10, 11, 12, 13, 14. Вот еще морковка посажена. А за этот огород он мне обещал, если я его тоже за ним ухаживать, он мне обещал платить 90. Еще 5. Того у меня будет 10 за месяц. Вот интересно.
показывала совершенно другую деревню. Я вот здесь вот сейчас все вот так все сломала. Вот это деревце, оно мешает нам. Заросло тут все. Мешает выращиванию огородов. Здесь морковка тоже растет. Раз, два, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ага, здесь пшеничка. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Пшеница вот так вот расти у нас тут. Бам-бам, бам-бам. Здесь морковка будет расти. Я чуть-чуть попозже, когда стану мэром, мне доступен будет творческий режимчик. И я сделаю здесь новенький огородик с картошечкой. Здесь вот так морковкой засаживаем. Пшеничку выращиваем. Так вот, оп. Ну, вот пшеничку мы вырастим сейчас. Оп. Свеженькие огородики, все засадили. Ну все, теперь я могу ехать идти домой. Спать. Завтра я еще устроюсь к мэру дорожничком. Надеюсь, скоро, кстати, у нас через пару недель будут выборы, а я могу в них участвовать, кстати. Буду ходить в шахту, сейчас добывать уголь и освещать деревню. Следующая работа ферм. Ну так. Все, мы построили. Семенушки оставляем себе. Сегодня у меня немножко другая работа. Сегодня я иду добывать уголька возьмем. Сейчас палочки еще сделаю немножко. Да, я 4 дома в Майнкрафте выживания забахал себе такой дом. 30 факелов. Думаю, нормально будет. У меня 56. Так мы будем копать на моей территории. А мы с вами сейчас идем, ребята, копать шахту. Они одинаковые.
Корову сейчас убьем. Мы сейчас убьем корову, которая мне мешает. Из коровы выпало мясо и шкура, которая мне сейчас не нужна. У меня крышка взлетела не в то горло. В то горло. А мы с вами Ты же тоже кашешь, если тебе от хлеба, например, крошка попала не в то горло. Тоже сразу начинаешь кашлять. Ну вот. Ничего страшного. Мы с вами добываем. Начали добывать. Ого. Аня, у нас тут хлеба остались. Видишь? Нет. Нормально, маленькая. А это вообще-то даже это вообще-то как бы салат. Я попозже буду, когда суп полностью вскипит. Он и так кипит. Он еще кипит. А я могу максимум отрезать только по 4. Итак, мы продолжаем. Вот мы. Сейчас я железика накопал. У меня уже два. Можно потише? Или по тебя? Не мешай. Ну вот мы тут шахту вот копаем. Вот железяка еще есть. Вот. Вообще, может, мэр, если он обанкротится, он обещал платить мне зарплату железом. Железными блоками. Которых у него даже завались и больше. Три блока. Того у меня 9 блоков уже есть железяки. А мы официально идем в самую глубокую пещеру, чтобы добыть угля. Потом надо идти на охоту, добывать шерсть, овец. Я буду освещать деревню. Я буду баллотироваться в мэры. Другую деревню уже войду. Ну, там заберу примерно немножко железки. Вот у меня 41 уголек. Ну вот он тут первый забывает. Ну, или вот так вот. Снова беремки. И ломаем до такой степени, пока кирка сама не сломается. У меня много угля. Я могу работать много где с таким количеством угля. Настройки делать материалы. Готовить материалы.
высшее образование, промышленный промышленник. Вот они. Железо. Стоп. Ребята, вы это видите? Это что? Вы знаете, ребята, что это такое? Вы знаете, что это такое? Я лично нет. Мы в какой-то библиотеке, ребят. Реально в какой-то библиотеке. Здесь ничего такого нету. Давайте-ка спустимся. Я ведь играю на Мими. Наверное, это вот Мими есть. Давайте поругаемся здесь. Такой опции здесь нифига ничего. Давайте здесь, наверное, сундук. Хрена себе. Они тут у нас зажились. Вот что есть. Где шахты? Катакомбы. Ну-ка, давайте-ка посмотрим, что здесь есть. Она настолько старая, что туда разносит так паутиной. Вот здесь. О, есть что-то сундук. Бумага есть. А значит, я могу сделать книгу скоро. Сразу как выход, надо сразу вот сюда спускаться, обходить и вот идти сюда. Готовимся. Готовимся. Сейчас еще заберу покеланусу. И открываем пещеры. Не восполнились. Теперь откроем. Оп. Здесь поставим покелан. И начнем класть. Но главное, чтобы не заблудиться только. Вот железяки. Я так железяки люблю. Вот еще железяка. Выключил. Я только вижу цены.
Фух. Сколько мы добыли? 20 железа, более-менее. Теперь надо придумать, как выбраться. Здесь же все-таки колодец. Как-никак. Сейчас должна появиться вода. Поехал, вода. Снова разбил. Чё? Суп снова правильно? Я еще не ел. Ну мешал-то ты, наверное? Нет. Я не мешал вообще. Вчера вымыл? Да. Я возвращаюсь. Сейчас поспим. Оказывается, мы поспали. Сейчас ищем забор, если есть. Забор у нас есть. Значит, берем, делаем забор. Делаем забор. Книга. Делаем мечи. Это книга. Могу мне что-нибудь написать? Ну, я оставлю том. Тобой НЖБ. HMD. Я хочу ножницы. Я возьму с собой. Интересно будет. Как-то ножницы. Стригать все. Просто хочу яйца. Хочу яйца. Эй-ка яйца. Так. Вперед. Итак, ребята, вот мы сейчас включу, как только мэр деревни становится Ладно, ребята, я включусь, как только будет известны результаты. Результаты будут здесь.
Ну вот, ребята, и подвели итоги жителей мэры. Вот, как вы видите, приезжал директор, осветил место. Давайте посмотрим. Угу. Действующий мэр жителя Гоша 12. Меня 98. Житель Чарли 78. А житель Дэн 65. Это получается, я выиграл. Теперь этот домик мой. Ага. И вот мне сразу президент был творческий режим и уехал. Это значит, мы главные в этой деревне. Я не буду усугублять положение. Сейчас вот так вот. Ну вот территория. Раз, два,